Люби себя, чихай на всех, и в жизни ждет тебя успех? Вы это хотите сказать? Нет, это так не работает. Как только вы по-настоящему себя полюбите, станете себе, ну как минимум, лучшим другом, вы сразу перестанете чихать на всех. Понаблюдайте за собой, если вы видите человеческие недостатки и вам хочется за них критиковать, то вы себя вряд ли любите. А если вам хочется успокоить, оправдать, понять, то, скорее всего, вы с собой в ладу.